Томас, иди сюда. В тенек. Ой, хорошо, что Марфуша в другом месте. Сейчас, девочки. Сейчас. Ой, лобешник. Подержи, чуть-чуть. Так. Чуть-чуть? Да, чуть-чуть. Ты что, ей оставляешь? Мявка, мявка, мявка. На. А, ты не хочешь. Хочу я. Так ешь. Ем. Так, где у нас бандит? Да здесь я умываюсь. На, умывальщик. Давай. Ой. Еще мявки. Марфуша и Сержику оставил. Хорошо. Мне, в принципе, этого хватит. Я уже кушал. Что-то скромничаешь. Все нормально. Ладно, ребята. Все.